Меня и мою младшую сестру Ленку отправили на неделю в деревню к бабушке. К общему нашему огорчению никаких интересных событий с нами не происходило. Каждый день повторялся один и тот же сценарий. А душа хотела испытать экстрим и запустить адреналин в кровь. Наш дом находится в километре от реки. И вот мы с Леной решили пойти ночью купаться на речку. Конечно, взрослые бы нас не отпустили, даже если бы мы спросили разрешения. Поэтому спрашивать мы ничего не стали, договорились, что в 2:30 встречаемся около калитки. Я вообще не хотел ложиться спать, но уснул случайно, сам не заметив, как такое произошло. Но, как ни странно, проснулся, как сейчас помню, в 2:26. 4 минуты хватило мне, чтобы причесаться, плеснуть в лицо водички и выйти к калитке. Сестра уже ждала меня на месте встречи. Мы вооружились фонариками и отправились к реке. По пути с нами не произошло ничего страшного. Пошли пешком, сначала мимо леса, потом мимо старой заброшенной мельницы. Эти места и мне, и ей были знакомы, так что ужаса ничто не вызывало. Дошли мы до реки, а там такой вой стоит и крики. Я сначала подумал, что мне все это кажется, но потом сестра спросила: «Ты это слышишь?» На какое-то время все затихло, поэтому мы успокоились. Подумали, что это какой-то зверек кричит. Я пошел купаться, а сестра осталась на берегу. Ночью песок был таким прохладным и приятным, не то что днем, горячий и обжигающий. К слову, я на тот момент занимался плаванием уже 5 лет, поэтому вообще не боялся плавать в темноте. Сестра заходить в воду в ту ночь так и не решилась и подсвечивала мне место купания фонариком. Вдруг я почувствовал, что рядом со мной в воде кто-то барахтается, а вой на берегу стал еще громче и невыносимее. Я попросил сестру посветить фонариком в ту сторону, где слышались всплески воды. Неожиданно рядом я увидел мокрую кошачью мордочку. Крупный котенок тонул в реке и никак не мог доплыть до берега. Я подхватил малыша рукой и поплыл, что есть мочи. Сестра освещала фонариком мне дорогу. В какой-то момент показалось, что чьи-то холодные руки тащат меня ко дну и стараются сделать так, чтобы ноги запутались в водорослях. Я подумал, что тону, но кое-как справился с волнением и пулей вылетел из воды. В руках у меня был маленький мокрый рысенок. Как только я его отпустил в траву, он сразу побежал на зов своей матери. Теперь мы понимали, кто это был и кричал в темноте. Рысь искала и звала своего потерявшегося ребенка. Мы так испугались, что до дома за 10 минут добежали. В конце сестра расплакалась, потому что была очень напугана. Ей показалось, что я вот-вот утону. Я попытался успокоить ее, ведь все хорошо, мы спасли малыша-рысенка. Разве это не то самое долгожданное приключение? Только чур взрослым мне рассказывать, а то влетит. Следующим летом мы опять гостили у бабушки. Мне было откровенно скучно, и мы с Леной запросились домой, пока к бабушке в гости с ночевкой не приехали старшие внуки, наши двоюродные брат и сестра. С подростками отпускают подальше от дома, с ними можно спокойно пойти на речку. Ленку родители все-таки увезли в город, но с появлением двойняшек Даши и Паши моя жизнь в деревне пошла по новому руслу. Даша, Паша и я гуляли не спеша, шагая по дороге. Речка надоела, накупались вдоволь. Ягод и орехи в лесу собирать было неохота. Одних в лес не пускали, а взрослые активно трудились на огороде. Первая идея, которая пришла нам в голову, собрать алюминий и прочие железяки и сдать на металл. Отдать кому-то из старших и на полученный доход купить мороженое, газировки и еще разных конфет в деревенском магазине. Даша и Пашка внимательно изучали тропинку, кустики и разные закорючки, которые встречались на нашем пути. Юные охотники за сокровищами не набрали даже килограмма алюминия.
В своих поисках мы совсем не заметили, как забрели глубоко в лес. В лесу наткнулись на какой-то заброшенный хутор. Даша остановилась, как вкопанная, и долго смотрела куда-то вдаль. «Даш, чего застыла?» Пошли обратно. Час бродили, а собрали, как кот наплакал. «Смотрите, заброшенный дом. Там никто не живет. Давайте заглянем туда», — предложил я. «Я боюсь. Он такой мрачный и страшный». Даша прикусила нижнюю губу и невольно вздрогнула. «Чего время теряем?» «Даша, пошли. Ты первая. Кто хотел приключений, смелее ступай, а мы за тобой следом будем идти». Наша дружная компания стала пробираться сквозь густые заросли к одинокому ветхому домику. Окна были заколочены. Даша смахнула паутину с окна и сквозь щель посмотрела, что происходит внутри. Ничего не видно, надо зайти и посмотреть. Как зайти? Взломать чужой дом. Это неправильно, взрослые будут ругаться. Это забытая всеми изба, посмотри, все заросло травой с меня ростом. Даша только успела прикоснуться к двери, как она легко поддалась и впустила незваных гостей. Изба стояла открытой. Мы внимательно осмотрелись, словно на экскурсии ходили из одной комнаты в другую. Все было застелено толстым слоем паутины, грязи и пыли. «А может, пойдем домой?» — взмолилась Даша. «Посмотрели и хватит. Давайте к бабушке». Она уже пироги напекла. «Мне здесь неуютно. Пойдемте». Бабушка заждалась. «Чай попьем и забудем об этом доме». «Не ной, Даш. Можешь сама уйти, если боишься. А вдруг тут сокровища нас ждут?» «Нет, я уходить с пустыми руками не собираюсь», — отрезал Пашка. Даше было страшно. С облезлых стен в черных рамках на нее смотрели разные люди на старых пожелтевших фотографиях. Пока мы рассуждали о сокровищах, на крыльце послышались шаги. Старые доски заскрипели. Мы испугались и бросились в сторону вторых дверей, которые вели во двор. Они оказались крепко заперты. Пока мы метались по дому в поисках выхода, кто-то заблокировал дверь, через которую мы вошли в дом. Окна у старого дома были заколочены широкими досками. Мы поняли, что оказались в ловушке. Шаги сперва усиливались, а потом стихли совсем. Тщательно обследовав дом, мы поняли, что выхода нет. Кричать и звать на помощь бесполезно. Мы в лесу. Никто нас не услышит. Взрослые не знают, куда мы пошли. Будущее вырисовывалось мрачное. «Мамочка, мне страшно. Что же с нами будет?» — причитала Даша. Не знаю, сколько мы просидели взаперти, я еще несколько раз пытался кричать и звать на помощь. Вдруг под дверью со стороны двора послышались странные звуки, как будто кошка точила когти о деревянную дверь. Я попытался сквозь щель между досками на окне разглядеть, что происходит на улице. Возле крыльца я увидел крупную рысь. Животное рыло землю прямо под входной дверью. Я понял, что дикая кошка пытается сдвинуть то, чем была подперта дверь снаружи. Нужно было изнутри попытаться ей помочь. После довольно долгих усилий нам это удалось. Рысь подкопала яму под доской, прижимавшей дверь. Мы с Пашей вместе навалились на нее, и дверь наконец-то открылась. Мы выскочили во двор и увидели нашу спасительницу. Она сидела поодаль и спокойно мыла лапы от земли и грязи. Я вспомнил о спасенном год назад маленьком рысенке. «Так вот какой ты стал, большой и сильный», — подумал я. Даша не могла сдвинуться с места. От страха ее ноги не хотели идти, они стали ватными. Мы подхватили ее под руки и поспешили выбежать во двор. Останавливаться было некогда, и мы бросились скорее домой. Перескочив через забор, мы, юные искатели приключений, побежали через лес, иногда оглядываясь. В последний раз я увидел, как в дверях дома показалась тощая пожилая женщина.
Ее одежда напоминала лохмотья, в которые одевают чучело. В руках она держала лопату. Она провела взглядом по всему двору и скрылась из виду. Бабушка потом рассказала нам, что это старуха Евдоха, которая давно одна живет на заброшенном хуторе после того, как ее выписали из психиатрической больницы. Мы с Пашей и испуганная Даша прибежали домой и, только упав на бабушкин мягкий диван, снова стали спокойно дышать. Теперь мы усвоили урок на всю оставшуюся жизнь. Чужой заброшенный дом ничего хорошего не принесет, хотя приключение выдалось увлекательное. Но если ты делаешь добро, то оно к тебе обязательно вернется. Понравилась история? Ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Впереди еще много всего интересного. Всего доброго!